Здравствуйте всем, бачим на Куйгане, приехали толпой. Так, помашите рукой. Толпа 4 человека. Да, толпа. Рыбу ловим, мозгай бьем. Садок, смотрите, смотрите, садок. Садок, ребята, смотрите, ребята, смотрите, садок, чё? Ну, так-то ничего, по идее. Вот и ничего, нормально. Чё? Слышали? Авторитетный рыбак это. Мал, короче. Там машины наши стоят, там что-то горит, там пески, там Жека красный. Короче. Не, Жека не красный, он проверенный, вообще пацан охуенный. Стопудово не красный, я точно знаю. Не красный, да? Он? Железобетонный, я за него скажу точно, блядь. Жека не красный, железный. Кузнец сомневается.